Элеонор Фарджем. Хочу луну. Голова. Такая круглая, вся серебряная. Как-то вечером дочка короля выглянула в окошко и увидела на небе красивую, круглую, серебряную луну. Она протянула вверх руки, но дотянуться до луны не могла. Тогда она поднялась на чердак, приставила стул к открытому люку и вылезла на крышу. Но и оттуда достать луну не смогла. Она вскарабкалась на самую высокую дымовую трубу, но до луны все равно не достала и горько-горько расплакалась. Мимо пролетала летучая мышь и спросила: «О чем ты плачешь, дочка короля?» «Хочу луну, а достать не могу», — ответила принцесса. «Пожалуй, и я не смогу», — вздохнула летучая мышь. «Но я полечу и попрошу ночь, она тебе поможет». Летучая мышь улетела, а дочка короля осталась на крыше горько плакать о луне. Настало утро. Совсем уже рассвело. Проснулась ласточка, которая жила под крышей. Она увидела дочку короля и спросила: «О чем ты плачешь?» «Хочу луну», — ответила принцесса. Лично я предпочитаю солнце», — заметила ласточка. «Но все равно, я сейчас полечу и попрошу день, он тебе поможет». И ласточка полетела навстречу дню. А в королевском дворце тем временем начался ужасный переполох. Нянька пошла будить дочку короля и нашла ее кровать пустой. Она тут же прибежала к королю и забарабанила в его дверь кулаками. «Проснитесь, проснитесь! Вашу дочку украли!» Король в ночном колпаке выскочил из постели и закричал в замочную скважину. «Кто?» «Мальчишка, который чистит серебряную посуду», — ответила нянька. «Еще на прошлой неделе пропала серебряная тарелка. Кто украл тарелку, тот украл и принцессу». «Посадить мальчишку в тюрьму», — приказал король. Нянька опрометью бросилась к казармам и велела генералу арестовать мальчишку, который чистит королевское серебро. Генерал надел шпоры и эполеты, пристегнул шпагу, все свои ордена и медали и дал солдатам приказ отправляться по домам на недельный отпуск. Зачем? Ну как же, чтобы попрощаться сначала с родной матушкой. «Мальчишку мы арестуем 1 апреля», — объявил генерал, и заперся в своем кабинете обдумывать план операции. А нянька вернулась во дворец и доложила обо всем королю. Король от удовольствия потер руки. «По делу мальчишки», — сказал он. «1 апреля мы его арестуем, а пока займемся розысками принцессы». И король послал за своим главным сыщиком и рассказал ему, что случилось. Главный сыщик сделал умное лицо и сказал: «Первое, надо найти ключ к тайне. Второе, снять отпечатки пальцев». «Чьих?» – спросил король. «Каждого и всякого», – ответил главный сыщик. «Даже моих?» – спросил король. «Конечно», – воскликнул главный сыщик, «ведь, Ваше Величество, первый человек в государстве, само собой, мы начнем с вас». Король был польщен и протянул главному сыщику 2 больших пальца. Главный сыщик развел в тарелку черную сажу, и король приготовился было окунуть в нее свои большие пальцы, как вдруг явилась королевская кухарка и сказала: «Я подаю в отставку». «Почему?» – спросил король. «Потому что сколько ни бьюсь, никак не могу разжечь плиту», – сказала кухарка. «А если плита не горит, мне совершенно здесь нечего делать». «Почему же плита не горит?» – спросил король. «Потому что вода. Я ее вытираю, а она все капает и капает из дымоходной трубы прямо на плиту. И огонь не разгорается, а без огня обед не приготовишь. Ведь верно? Значит, я ухожу». «Когда?» – спросил король. «Сию минуту», – ответила кухарка. «Нет, сначала оставь отпечатки пальцев», – сказал король. «А это больно?» – спросила кухарка. «Что ты, ни чуточки», – сказал король.
только щекотно. Кухарка оставила отпечатки пальцев и ушла упаковывать свои сундуки и корзины. Как только разнеслась весть, что королевская кухарка подала в отставку, тут же все кухарки в королевстве тоже подали в отставку, потому что королевский дом для всех пример, для герцогов и для графов, для булочников и башмачников, для всех Джонни, Джеков и Джонов. Ну не глупо ли? И вот что из этого вышло. Но всего, что из этого вышло, в одной главе не расскажешь. Поэтому, если хотите узнать, что было дальше, переходите к следующей главе. Глава «Ночь не права». Полетела летучая мышь на поиски ночи, чтобы рассказать ей про дочку короля. Да найти ночь было нелегко, хотя тут и там уже мелькала ночная тень. Наконец летучая мышь встретила ночь в лесу. Она наводила там свой порядок. Если какой-нибудь цветок забыл закрыть глаза на ночь, она тихонько дула на него, и цветок сворачивал свои лепестки. Если дерево дрожало во сне всеми своими листочками, ночь ласково прикасалась к нему, и оно переставало дрожать. Если птенец пищал в гнезде, она гладила его по спинке, и он снова засыпал. А вот сову или ночную бабочку ночь будила. «Не дремлите, вставайте, летайте!» И сова покидала свое уютное дупло, а ночная бабочка зеленый лист, и летели по разным ночным делам. Летучая мышь опустилась на плечо ночи. «Тебе что, малютка?» – спросила ночь. «Я прилетела сказать, что дочка короля хочет луну». «Луну? С неба луну?» – удивилась ночь. «Нет, я не могу обойтись без луны, так и передай дочке короля». «Ах, она горько-горько плачет и просит у тебя луну, добрая матушка ночь», – сказала летучая мышь. «Как не стыдно!» – рассердилась матушка ночь. «Ты только подумай, что получится, если все матери будут давать детям все, что они вздумают попросить. Назови мне хоть одну серьезную причину, почему я должна отдать дочке короля луну. Тогда посмотрим». Летучая мышь подумала и сказала: «Потому что у нее серые глаза, черные волосы и белая кожа». «Но какая же это причина?» «Нет, нет, ступай, у меня еще так много дел». И ночь сняла летучую мышь со своего плеча и исчезла в лесной чаще. А летучая мышь надулась от обиды и повисла на ветке дерева вниз головой. Из дупла высунулась сова и спросила: «Ты говоришь, у нее серые глаза?» «Ну да, серые, как сумерки». Из норки выглянул крот и спросил: «Ты говоришь, у нее черные волосы?» «Ну да, чернее тени». На лист присела ночная бабочка. «Ты говоришь, у нее белая кожа?» – спросила она. «Белее света звезд». И серая сова решила: «Значит, она нам сестра, и мы должны постоять за нее. Если ей хочется луну, надо отдать ей луну. Ночь не права». «Ночь не права», – согласился крот. «Ночь не права», – повторила ночная бабочка. А легкий ветерок подхватил эти слова и разнес по всему свету. «Ночь не права, ночь не права, ночь не права», – шептал ветер. И все дети тьмы сошлись послушать его. И совы, и лисы, и ночные певцы, козадои, соловьи, и мотыльки, и мыши, и белки, и даже кошки, разгуливающие по крышам. А послушав ветер, сами стали повторять: «Ночь не права, ночь не права, ночь не права». «Вы слышали новость?» – пропищала мышка мотыльку. «Ночь не права». «Конечно, не права», – сказал мотылек. «Я всегда это говорил». А соловей пел об этом так громко, что его песня донеслась до звезд, и звезды стали повторять за ним: «Ночь не права, ночь не права». «Что вы говорите?» – спросила луна, выплывшая на середину небосклона. «Мы говорим и повторяем, и будем повторять до утра, что ночь не права». «Тише, тише», – сказала луна. «Не спешите говорить так.
Лучше обдумаем и обсудим все хорошенько. Подождем до 1 апреля, и тогда решим, права ночь или не права. А сейчас все по домам, скоро уже день. Голова, долой день. Когда дети тьмы разошлись по домам и настал рассвет, ласточка полетела искать день, чтобы сказать ему про дочку короля, которая плачет о луне. Она увидела, как день выходит из-за моря, оставляя золотистые следы на песке. «Ты словно первый жаворонок», — сказал день к ласточке. «Почему так рано?» «Потому что дочка короля горько плачет. Она хочет луну и не может достать». «Какой вздор», — сказал день. «И только из-за этого ты поспешила мне навстречу? Но почему мы должны отдать ей луну?» «Потому... И ласточка задумалась, чтобы найти ответ. «Ну, потому что у нее голубые глаза, золотые волосы и розовые щечки». «Какая она богатая», — сказал день. «Зачем же ей еще и луну? Или ты хочешь поссорить меня с матушкой ночью, лишь бы высохли слезы на глазах у дочки короля? Лети-ка лучше, дитя мое, по своим делам, а я приму за свои». Из берега моря день перешагнул сразу на луга, позолотив цветы и траву. Из горного озера высунула голову красная рыбка и спросила: «Ты говоришь, у нее голубые глаза?» «Голубые, как небо», — ответила ласточка. С утеса свесила голову ромашка. «И золотые волосы?» — спросила она. «Как лучи солнца», — ответила ласточка. Чайка застыла в вышине, чтобы спросить: «И розовые щечки?» «Розовые, как рассвет», — ответила ласточка. «Значит, она нам сестра?» — громко крикнула чайка и нырнула вниз с высоты. «И если она просит луну, надо дать ей луну. День не прав, что не хочет отдать ей луну. Долой день!» «Долой день!» — подхватила ромашка. «Долой день!» — повторила за ней красная рыбка. А ветер отнес их слова к морю, и волны подхватили их и унесли к другим берегам. И все дети света стали повторять за ним: «Долой день! Долой день! Долой день!» И попугаи, и обезьяны, и даже слоны и шакалы. А жаворонок выводил такие голосистые трели, что солнце спасило его. «О чем ты?» «Долой день! Долой день! Долой день!» — звенел жаворонок. «Только не сегодня», — сказала солнце. «С этим спешить никогда не стоит. Надо все обдумать и обсудить. Подождем до 1 апреля, а там решим, прогнать день или простить». Голова по следам принцессы. Тем временем королевские сыщики пустились по городу на розыски принцессы. Кто выбрал главные улицы, а кто закоулки, кто рыскал по паркам, а кто заглядывал в кабачки и таверны. И всюду они находили подозрительные следы и подозрительных личностей и спешили с ними во дворец к королю. Сыщик первый переоделся ночным сторожем и не успел выйти на улицу, как тут же увидел бродягу в лохмотьях, который крепко спал на траве под деревом. «Подозрительный тип», — подумал сыщик, и, склонившись над спящим, крикнул ему прямо в ухо: «Где королевская дочка? Признавайся!» Бродяга приоткрыл один глаз и пробормотал: «Первый переулок направо, второй налево», и захраплел снова. Сыщик бросился в переулок направо, затем повернул налево и очутился перед кабачком «Свиная голова». В кабачке на деревянных лавках за длинным столом сидели 19 веселых моряков. Они только-только вернулись из дальнего плавания к Гавайским островам, и тощий хозяин, и толстая хозяйка угощали их добрым элем. Сыщик отвел хозяйку с хозяином в сторону и строго спросил: «Где королевская дочка?» «Какая такая дочка?» – спросил хозяин. «Где-нибудь да есть, только не здесь», – ответила хозяйка. «Ах, вы еще будете отпираться?»
рассердился сыщик. «Руки вверх!» И он арестовал хозяйку с хозяином, а потом, для большего спокойствия, и 19 веселых моряков, и велел всем следовать за ним во дворец. А по дороге, для его большего спокойствия, арестовал и бродягу, спавшего на траве под деревом, и привел их всех к королю. «Кто такие?» – спросил король. «Подозрительные личности, ваше величество», – сказал сыщик. «Вот он, и сыщик указал на бродягу, сказал, что ваша дочка у них». И он указал на хозяйку с хозяином. А они отпираются. Значит, кто-то из них говорит неправду. «Тем хуже для них», – сказал король. «Всех подозрительных личностей в тюрьму. И если до 1 апреля они не докажут, что ни в чем не виноваты, мы их строго накажем, а вы получите награду». Следом за сыщиком первым к королю явился сыщик второй, переодетый покупателем, а с ним продавец тканей, 43 продавщицы, няня и ребенок в коляске, да еще 118 покупателей. «Кто такие?» – спросил король. «Подозрительные личности, ваше величество», – сказал сыщик второй. «Я заметил коляску с ребенком перед магазином тканей и полчаса наблюдал за ним. И все полчаса ребенок в коляске хныкал самым подозрительным образом. А когда я строго спросил его, где королевская дочка, он расплакался еще пуще и не дал мне никаких объяснений. Тогда я вошел в магазин, увидел перед прилавком няню. Продавец отмеривал ей кусок какой-то материи. «Чем это вы тут занимаетесь?» – спросил я. «А какое вам дело?» – сказала няня. Тогда я выхватил у нее кусок этой материи. Вот смотрите. И сыщик вытащил из кармана кусок ситца в цветочек. «А для чего он?» – спросил король. Именно этот вопрос я и задал няне. Но она ответила: «Это не мужское дело». И так и не захотела признаться. Пришлось мне арестовать ее, а также всех, кто находился в это время в магазине, а заодно и ребенка в коляске. «Вы правильно поступили», – похвалил его король. «И если до 1 апреля они не докажут, что не виноваты, мы их строго накажем, а вас наградим». И он приказал отвезти в тюрьму няню с ребенком в коляске, продавца тканей и 43 продавщицы, а заодно и 118 покупателей, которые оказались в случайном магазине. Только их увели, как явился сыщик третий, переодетый почтальоном, а за ним 423 корреспондента. «Кто такие?» – спросил король. «Подозрительные личности, ваше величество», – сказал сыщик третий. «Не захотели сказать, что они написали в своих письмах, и я арестовал их за сокрытие тайны». «Прекрасно!» – воскликнул король. «Если до 1 апреля они не признаются, мы их строго накажем, а вас наградим». Не прошло и часа, как к королю явился сыщик четвертый, переодетый билетным контролером, а с ним 975 пассажиров, которые купили железнодорожные билеты, чтобы зачем-то уехать из города. А вслед за ним сыщик пятый, переодетый библиотекарем, а с ними 2314 читателей, которые почему-то спрашивали в библиотеке только романы про разные приключения, похищения и страшные тайны. Конечно, все это были весьма подозрительные личности, и всех их бросили в тюрьму до поры до времени, пока они не придумают себе оправдание. А не придумают, тем хуже для них. 1 апреля будут строго наказаны. Глава «Барабанщик Джонни Дженкинсон». А солдаты королевской армии спешили по домам на недельный отпуск, чтобы перед ответственной операцией проститься с родной матушкой. Барабанщик Джонни Дженкинсон постучал барабанной палочкой в дверь своей хижины. Там-та-да-там, там-та-да-там. Услышав знакомый стук, матушка бросилась отворять дверь. Увидев Джонни, она всплеснула руками и кинулась ему на шею. «Неужели это ты, Джонни? Неужели ты?» Словно не могла поверить своим глазам. «Ясное дело, я, мам», — ответил Джонни. «А что у нас сегодня на ужин?» «Отец, иди-ка сюда!» — крикнула миссис Джон Дженкинсон. Из сада пришел мистер Джон Дженкинсон и, увидев сына,
так и плюхнулся на стул и тоже задымил трубкой, чтобы скрыть свое волнение. «Какими судьбами ты здесь, Джонни?» – спросила матушка. «А мы-то думали, ты в дальних краях». «У меня недельный отпуск, ма», – сказал Джонни. «Все солдаты получили на неделю отпуск». «Почему вдруг?» Джонни принял таинственный вид. «Об этом нам не сказали, но догадаться нетрудно. Предстоит что-то?» «Неужели война?» – прошептал мистер Джон Дженкинсон. «А что же еще, отец?» – ответил Джонни. «С кем война, Джонни?» – спросил миссис Джон Дженкинсон. «Ну, это держа в строжайшей тайне, ма», – ответил Джонни. «Правда, никто не может запретить нам строить догадки. Некоторые, например, считают, что это будет война с Северным Королем, ну а другие, что с Южным. Лично я думаю, что...» Но тут он замолчал, так как не успел еще решить, что же лично он думает. «Уж не хочешь ли ты сказать, Джонни, что война и с тем, и с другим, с двумя сразу?» – в страхе проговорила миссис Джон Дженкинсон. «Отчего же нет?» – сказал Джонни и зажмурил один глаз для пущей важности. «Вот напасть-то!» – простонала миссис Джон Дженкинсон. «Обоих вместе нам никогда не одолеть. Никогда!» «Положитесь на нас, ма», – гордо сказал Джонни и дал дробь по барабану. «Нам бы получше набить животы, и тогда любого врага мы разобьем. Так что у нас сегодня на ужин, ма?» Миссис Джон Дженкинсон спрятала лицо в передник и расплакалась. «Ничего, Джонни, ровным счетом ничего. Все кухарки в королевстве подали в отставку». «Да ты что, ма?» – скричал Джонни, начиная сердиться. «Когда это мы в доме держали кухарку? Ты ж сама всегда стряпала». «Ну и что?» – возразила матушка, вытирая глаза, гордо посмотрела на сына. «Раз я стряпала, значит, я кухарка, имею право, как все кухарки, подать в отставку». «Ну зачем, ма?» «А как же иначе? Королевская кухарка подала 3-го дня в отставку, а за ней и все остальные кухарки в королевстве. Не могу же я отстать от них?» Джонни опустился на стул рядом с отцом. «Так значит, отпуск у меня испорчен», – проговорил он. «Но что хуже всего, значит, и у всех наших ребят отпуск испорчен. Нет, вы себе не представляете, что значит для солдата еда, когда он приходит домой в отпуск». «Не только для солдата в отпуске», – заметил мистер Джон Дженкинсон, попыхивая трубочкой, чтобы скрыть свои чувства. «Для других тоже». «А что же ты делаешь, па, когда приходит время обедать?» – спросил Джонни. «Иду в кабачок покурить», – сказал мистер Джон Дженкинсон. «Ну, пошли вместе», – сказал Джонни. И отец с сыном печальными отправились в соседний кабачок. А в кабачке собрались все мужчины деревни, куда им было еще пойти, раз женщины отказались для них готовить. И возмущение их против женщин все росло. День ото дня мужчины становились все злее и злее, а женщины все упрямее и упрямее. «Где завтрак? Где обед? Где ужин?» – сердились мужчины. «Король же обходится без завтрака, без обеда и без ужина», – возражали женщины. «А чем вы лучше короля?» Скоро уже по всей стране мужчины собирались в кабачках, чтобы выражать свое возмущение. Наконец они решили, если будет так продолжаться, и женщины не начнут готовить, они перестанут работать. «Только надо действовать дружно», – сказал отец Джонни. «Давайте все перестанем работать 1 апреля». И его слово, точно лесной пожар, облетело все города и деревни в королевстве. И все мужчины, до одного, поклялись, если их не начнут кормить, 1 апреля бросить работу. А все солдаты, которые пришли домой на недельный отпуск, поклялись, что если их не будут кормить, они не пойдут воевать. Глава 1 апреля. И вот настало 1 апреля. Король сам сварил себе утренний кофе и, отхлебнув первый глоток, сказал:
Сегодня все арестованные будут строго наказаны. Королевский генерал сам намазал хлеб маслом и сказал: сегодня будет арестован мальчишка, который чистит королевское серебро. А все мужчины в королевстве сказали: сегодня мы бросаем работать. И все солдаты заявили: больше мы не станем воевать. А луна созвала детей тьмы и сказала: сегодня мы решим, права ночь или не права. И такое тут началось. Генерал приказал своим полковникам вернуть всех солдат из отпуска, чтобы они арестовали мальчишку, который чистит королевское серебро. Но солдаты не захотели. «Почему?» – спросил генерал своих полковников. «Почему?» – спросили полковники своих солдат. Первым ответил барабанщик Джонни. «Потому что солдат такой же мужчина, как все, а все мужчины поклялись 1 апреля бросить работу». «Почему?» – спросили полковники, гневно прихлопнув шпорами. «Потому что пока королевская кухарка не начнет готовить для короля, все женщины в королевстве не станут готовить для мужчин, а на пустой желудок ни один мужчина не станет работать». Полковники доложили об этом генералу, а генерал, тряхнув сердито своими орденами и медалями, пошел сказать королю, что надо немедленно вернуть королевскую кухарку. Король немедленно послал за кухаркой, она пришла на кухню, увидела, что на плиту все еще капает вода, а стало быть, разжечь огонь будет невозможно, и сказала: «Видите, плита не горит, значит, я не могу готовить и ухожу». «Постой», — сказал король и приказал своему генералу: «Арестуйте мою кухарку». «Не могу, Ваше Величество», — сказал генерал. «Как так?» — изумился король. «С одной стороны, я королевский генерал, что верно, то верно, но в то же время я мужчина, и пока моя жена не начнет меня кормить, я не могу работать». «А как же будет с арестованными?» — спросил король. «Сегодня их должны наказать». «Придется им остаться безнаказанными, потому что никто в королевстве не работает и некому их наказывать». «Но это же светопреставление!» — воскликнул король. И тут в самом деле началось светопреставление, или, как говорят ученые, затмение Луны. Солнце зашло на востоке, собаки замяукали по-кошачьи, звезды спустились с неба и пошли гулять по земле. Часы в полдень пробили полночь, ветер подул совсем не в ту сторону, петух прокричал свою кукурику луне, а луна взошла над землей, но не той стороной, не серебряной, а темной, почти совсем-совсем черной. И тут открылась дверь, и в приемную короля вошла королевская дочка, прямо как была, в ночной рубашке. Голова, ночь, права. Король бросился к ней, прижал ее к сердцу и спросил: «Доченька, где ты пропадала?» «Я сидела на дымовой трубе, па», — ответила дочка короля. «Зачем же ты сидела на дымовой трубе, моя крошка?» «Мне хотелось достать луну», — ответила принцесса. «Она такая красивая, такая круглая, вся серебряная». Но тут нянька схватила дочку короля за руку и потащила вон из комнаты. «Ах, неслушница!» — сердито ворчала она. «Да у тебя вся рубашка промокла. Что ты делала?» «Я плакала», — ответила дочка короля. «Всю ночь и весь день, всю ночь и весь день, и промочила рубашку». «И рубашку, и крышу, и дымовую трубу!» — сердилась нянька. «И плиту!» — воскликнула тут кухарка. Она бросилась бегом на кухню прямо к плите. Теперь на плиту ничего не капало, и кухарка быстренько разожгла огонь и принялась стряпать. А король, хлопнув в ладоши, сказал генералу: «Теперь нам не придется арестовывать мальчишку, который чистит королевское серебро». «Почему?» – спросил генерал. «Потому что он не крал дочь короля», – сказал король. «И можете отпустить всех, кого посадили в тюрьму и должны были строго наказать». И вот все вышли на свободу. И бродяга, и 19 веселых моряков,
и нянь с ребенком в коляске, и продавец, и 43 продавщица, и 118 покупателей, и 423 корреспондента, и 975 пассажиров, которые хотели прогуляться за город, и 2314 любителей увлекательных романов про загадочные происшествия. Словом, все. И тогда король сказал своей дочке: «Я не буду на тебя сердиться, если ты мне дашь одно обещание». «Какое?» – спросила дочка. «Никогда больше не плакать о луне». «Не буду», – пообещала дочка короля. «Луна мне больше не нравится. Она, оказывается, вовсе не серебряная, а совсем-совсем черная». «А что у нас сегодня на обед?» «А что у нас сегодня на обед?» Этот вопрос быстрее молнии облетел все королевство, и быстрее молнии женщины принялись за свои горшки и кастрюли, а мужчины за свою работу. И солнце снова взошло с востока, часы в полдень пробили 12, собаки залаяли, кошки замяукали, а ветер подул куда следует, и дети тьмы сказали: «А выходит, ночь права, ночь права, ночь права, ночь права». «И да здравствует день!» — подхватили дети солнца. «Да здравствует день!»